Панкроч, корейский супермаркет, съедаю всю еду в нем, день один. Ньокки в сливочном соусе. Маленькая мандушка. И риска. Вкусная. Цель. Да, мантушки жареные. Я подожду, когда они пожарятся. Не дождалась. Ветчина. Наггетсы. Жареные грибы. Пампушки с начинкой. Это курочка. Плавленый сыр. Желтое киви. Какое сладкое. Рыбный пирог амук. Хорошо. Магазин пока что не ограбила, поэтому взяла дополнительную еду. Уже платно.